И Живите, вот видите, осколки, те, про которые я говорил, что осколки вверх идут. Вот они. Не видишь, что да. он? Не вижу глаза. Скажите, просто пройдите всем камерам. Видите, покажите. тебе вообще что-то видно? Видите? Что ж такое, ну? Там бутерброды есть. Бей Прокомментируйте, пожалуйста, все равно там же пройдена где-то ткань. Что вы <laughs> говорили, это отлетает? Это, это осколки, пуля, когда попадает в бронепластину, ее остальной сердечник крошится на мельчайший элемент. И, и вот эти вот элементы, и вот эти вот элементы, они уходят с высокой очень скоростью. И воротник как раз нужен для того, чтобы защитить от этих вторичных осколков. Модель. И расскажите, чем стреляли. Стреляли из автомата АК-74 пулей 7 м 10 Это о, пуля о, о. тусовская, так называемая, с термоупрочненным сердечником, то есть повышенной пробиваемости пуля. Бронежилет для того, чтобы вы сняли. Вот шильдик есть. Поверните делайте вот так, вот по кругу. Назад. А наша то и шире Корсар М3-1-2-4 Вторая цифра обозначает Класс защиты мягкой части И третья цифра обозначает Класс защиты бронепластины. Сколько таких у нас? Чего? Бронежилет Ну уже 5000 штук уже передано Войскам официально абсолютно Что с, что с пластиной? Вообще нет никаких пластин? Пожалуйста, фотографируйте

Что тут рассказывать? Что тут рассказывать?